Мы живем по соседству с опасными космическими объектами. В 1992 году комета Шумейкер-Леви-9 была раздроблена силами гравитационного поля Юпитера на отдельные фрагменты. В 1994 году произошло столкновение фрагментов кометы с газовым гигантом. В ноябре 2005 года астрономы наблюдали за вспышкой, возникшей в результате падения метеороида на Луну. Покрытая многочисленными кратерами поверхность свидетельствует о том, что подобные столкновения происходили в истории Луны постоянно. Земля тоже подвергалась космическим ударам, но со временем ветер, вода, землетрясения и движение континентов стерли следы большинства кратеров. Для того, чтобы понять, каким страшным катастрофам подвергалась наша планета, мы выбрали 4 точки из 4 разных периодов истории Земли. Это места, на которых сохранились следы трагедии. 65 миллионов лет назад климат на Земле был более теплым. Не было ледниковых шапок, уровень Мирового океана был намного выше, и на большей части планеты были благоприятные условия для жизни. 130 миллионов лет назад начала раскрываться Атлантика. Южная Америка и Африка были одним континентом, а Антарктика была свободна ото льда. – 150 миллионов лет назад Южная Америка, Африка и Антарктика были одним континентом, на территории которого жили динозавры, кочующие из Арктики в Антарктику. 210 миллионов лет назад все континенты были объединены в один огромный протоконтинент, получивший название Пангея. Во времена Триасового периода на Пангее появились первые динозавры, среди которых были свирепые двуногие хищники, возможно, охотившиеся стаями. Самые крупные динозавры жили на Земле во времена благоприятного климата позднего юрского периода. Во время раннего мелового периода динозавры с отпечатками перьевого покрова жили по соседству со своими пернатыми собратьями – птицами. Ближе к концу мелового периода в результате эволюции у одних динозавров сформировались внушительные головы с рогами, у других – мощные челюсти и маленькие лапы. За исключением птиц, все эти хорошо приспособленные к жизни животные исчезли в определенный момент геологического времени. И в их исчезновении мы найдем ключ к разгадке нашего собственного будущего. Пророчество динозавров. Поздний Триас, 210 миллионов лет назад. Ранчо привидений, США, Нью-Мексико. Смерть колонии. В местечке Ранчо привидений в штате Нью-Мексико было найдено одно из самых больших на свете захоронений ископаемых останков динозавров, погребенных под слоем закаменевшего песчаника, смешанного с грязью. Отличающиеся по цвету слои указывают на различные климатические изменения, воздействовавшие на формирование горных пород. Эти слои говорят о том, что данная территория неоднократно подвергалась жестоким засухам и чудовищным наводнениям. Для того, чтобы обнаружить захоронения, ученые произвели раскопки в тех местах, где окружающая среда обнажила темно-красную породу, сформировавшуюся в триасовый период 210 миллионов лет назад. Данное захоронение хранит останки динозавров, которые считаются одними из самых древних на нашей планете. Эти динозавры получили название целофизисы. В результате раскопок было обнаружено около 1000 окаменелых останков, принадлежащих целофизисам. По каким-то причинам динозавры собрались вместе, возможно, в поисках воды, а затем все эти животные одновременно погибли. Лабораторные исследования плиты горной породы показали, что взрослый целофизис имел размеры крупной собаки. Эти опасные хищники, обладавшие мощными задними лапами и стройным мускулистым туловищем, были вооружены пастью со множеством острых, как бритва, зубов, помогавших им легко разделаться с жертвой. Питались они любой живой добычей, которую могли поймать, в том числе и представителями своего собственного вида. Порядок расположения останков напоминает затор, образовавшийся в узком месте реки. Скорее всего, причиной гибели целофизисов стало наводнение, пронесшееся по речной долине. Подробное изучение этой огромной массы скелетов показало, что все эти животные погибли одновременно. Мы можем представить группу целофизисов, ставших жертвами разрушительного наводнения. Но наводнение не единственная вероятная причина их гибели.
Возможно, они умерли от жажды во время свирепствующей засухи. Поздний юрский период 150 миллионов лет назад. Памятник динозавров. США, штат Юта. Гибель экосистемы. Зеленая река создает извилину, пересекая штат Юта на северо-востоке. 150 миллионов лет назад похожая извилистая река погребла тысячи костей динозавров в песке и щебне. В наши дни плита с их останками, смешанными с песчаником, формирует одну из стен национального памятника динозавров. Внутри нее рассеяны более 1600 фрагментов скелетов этих древних животных. Это единственная точка на нашей планете, где, находясь на территории обитания динозавров, можно увидеть так много их останков, покоящихся в месте их последнего пристанища. Кости помогают восстановить внешний облик динозавров. Следы помогают узнать об их поведении. Переходя вброд озера и реки, гигантские динозавры оставляли в прибрежной почве свои следы, которые затем затвердевали. Вода постоянно вымывала осадочные породы из следов, тем самым защищая и сохраняя их. Данные следы оставил зауропод, весивший более 10 тонн. Этот динозавр ходил на 4 огромных лапах, оставляя глубокие следы.
Со временем море поглотило эту долину, поставив точку в очередной главе истории жизни динозавров. Ранний меловой период. 130 миллионов лет назад. Провинция Ляонин, Китай. Гибель сообщества. Расположенная на северо-востоке Китая провинция Ляонин известна своими фермерскими хозяйствами и заводами, а также знаменитым местом захоронения динозавров. Две вертикальные стены являются местом сенсационного открытия. Для сохранения знаменитого участка раскопок было построено большое здание, внутри которого можно увидеть ископаемые останки в том виде, в котором они были обнаружены. Черные пласты, находящиеся среди других осадочных пород, образовались из вулканического пепла. Эти горные породы были названы бумажными сланцами, потому что каждый их слой такой же тонкий, как лист бумаги. Одни из самых лучших образцов найдены расплющенными в пепле. Вместо того, чтобы установить скелеты этих динозавров в полный рост, мы вынуждены лишь представлять, как бы они выглядели, если бы смогли выползти, выплыть или вылететь из каменной плиты. Здесь было найдено множество видов растений и животных. Наиболее часто встречаются рыбы, листья и насекомые. Но также иногда попадаются лягушки, ящерицы и черепахи. В результате раскопок найдено большое количество окаменелостей птиц и пернатых динозавров. Палеонтологи идентифицировали более 10 видов птиц. Некоторые наземные динозавры имеют перья, по виду напоминающие перья современных пернатых. В пепле сохранились даже длинные перьевые хвосты конфуциорнисов. Эти отпечатки останков демонстрируют лишь форму перьев, но не могут передать их цвет. В Лиаонинском музее палеонтологии представлены модели пернатых динозавров в окраске современных птиц. Эти модели также демонстрируют, что перья у динозавров появились задолго до того, как они стали летать. Основываясь на результатах раскопок, Американский музей естественной истории создал диораму Лиаонинского леса. Это болотистый берег огромного озера. Древние птицы летают над головой, в то время как пернатые динозавры забираются на деревья. Вдалеке грохочет вулкан. Охотящийся в лесу синорнитозавр – небольшой хищник с перьями на верхних и задних конечностях. Возможно, он убивал свою добычу при помощи яда. Микрораптор Гуи – это похожий на птицу динозавр. У него тоже были перья на всех 4 конечностях. Вероятно, он планировал с одного дерева на другое, как белка. Двигаясь по направлению к вулкану, мы находим гнездо конфуциорниса. Это самые примитивные птицы среди найденных в Лиаонине. Так же, как и современные птицы, конфуциорнис откладывал яйца и защищал их от грабителей. Подобные птицы эволюционировали от пернатых динозавров миллионы лет назад до этой сцены. Результаты раскопок демонстрируют, что птицы и пернатые динозавры, такие как этот синорнитозавр, жили в одно время и, возможно, занимались совместным поиском пищи в тени большого вулкана. Хищники представляли большую угрозу для птиц, но настоящую опасность для всех птиц и динозавров таил в себе возвышающийся неподалеку вулкан.
Поздний меловой период. 65 миллионов лет назад. Бесплодные земли Северная Дакота. Гибель всех динозавров. Вероятно, внезапная катастрофа, произошедшая 65 миллионов лет назад, стала причиной исчезновения всех динозавров. В бесплодных землях на юго-западе Северной Дакоты ученые обнаружили многочисленные ископаемые останки последних динозавров. Загадочный оранжевый слой в горной породе формирует линию границы. Иловый известняк, находящийся под ним, отображает зону затопления и хранит множество костей динозавров. Оранжевый слой содержит маленькие стеклянные шарики, возможно, упавшие из верхних слоев атмосферы. С помощью микроскопа обнаружены фрагменты кварца, образовавшегося в результате мощного взрыва, а также большое количество иридия, по всей вероятности появившегося здесь от вулканических извержений или из космического пространства. Поверх этого слоя находятся останки наземных динозавров, исчезнувших с лица Земли. Региональный музей первопроходцев в Боумене, расположенный в штате Северная Дакота, хранит тысячи ископаемых останков, найденных над и под оранжевым слоем. Эти листья растений, которыми питались динозавры. После появления оранжевого слоя эти растения исчезли, а их место заняли другие растения, приспособленные к изменившимся природным условиям. Поверх оранжевого слоя среди останков динозавров был найден панцирь водной черепахи. По каким-то причинам черепахам удалось пережить эпоху великого вымирания. Возможно, из-за их уединенного образа жизни, а может из-за того, что они питались падалью. Трицератопсам повезло меньше, чем черепахам. В наши дни мы можем наблюдать лишь выступающий из горной породы воротник и рог трицератопса. Возможно, недостающие фрагменты черепа до сих пор остаются погребенными в горном склоне. В лаборатории палеонтологи восстановили воротник и рог динозавра. Эти окаменелости трицератопса находились вплотную к оранжевому слою. Необходимо правильно расположить каждый кусочек раздробленных останков, чтобы воссоздать их в целостный вид. Небольшие фрагменты останков динозавров помогают ученым изучить их повадки и состояние здоровья сообщества. В этих экскрементах тираннозавра Рекса находятся остатки его последней пищи, а также зуб Тирекса. Конечно, он мог проглотить свой собственный зуб, но, скорее всего, он съел другого Тирекса. Глубокая царапина на внешнем крае ребра Тирекса была оставлена зубами другого Тирекса, что является еще одним подтверждением того, что они ели друг друга. Большинство зубов, найденных здесь, принадлежат молодым особям, что указывает на популяцию полных сил и здоровья Тирексов. Эти останки демонстрируют нам, какой была жизнь до того, как 65 миллионов лет назад загадочный оранжевый слой упал с неба. Далеко к югу от Дакоты астероид диаметром 10 километров несется к Земле. Проходя сквозь атмосферу, он раскаляется до значений в несколько раз превышающих температуру на поверхности Солнца. Упав недалеко от берега моря, на дне которого находились скалы с большим содержанием серы, он выбрасывает в небо серную кислоту, сжигающую на своем пути все живое. В те времена содержание кислорода в воздухе было на 10% больше, чем в наши дни, что способствовало быстрому распространению пожаров по всему континенту. В район бесплодных земель принесло огромную черную тучу, полностью закрывшую небо. Вскоре огненный дождь пролился на лес, вызвав тем самым мощнейший пожар. Тонны пыли и сажи, поднявшись в небо, закрыли солнце на долгие месяцы, а возможно и годы. В выпадавших на землю осадках содержались мелкие стеклянные шарики, ударный кварц и осколки горной породы, обогащенной иридием. Все то, из чего впоследствии сформировался оранжевый слой. Около 80% живых существ, включая всех наземных динозавров, исчезли, оставив после себя лишь останки, предупреждающие нас об опасности. Наши дни. Надежда для человечества. Сегодня множество природных катаклизмов на нашей планете бросают нам вызов. Но мы хорошо подготовлены и имеем больше возможностей на пути их прогнозирования и преодоления.
Спутники наблюдения Земли предупреждают нас о развитии штормов, наводнений и вулканических извержений. С их помощью мы можем увидеть, как отступают полярные шапки, исчезают тропические леса и изменяются морские течения. Мы наблюдаем за изменениями температуры на суше и на море и измеряем в атмосфере уровень содержания газов, вызывающих парниковый эффект. Мы следим за лесными пожарами, вулканическими выбросами и волнами цунами. Мы можем отследить путь ураганов от тропических штормов до оползней. Каждый год мы узнаем все больше о состоянии нашей планеты и становимся более подготовленными к борьбе со стихийными бедствиями. В то время, когда спутники наблюдают за Землей, астрономы исследуют космос в поиске приближающихся астероидов. В 2004 году они обнаружили околоземный астероид, получивший название Апофис. Это огромная глыба размером почти в 3 футбольных поля. 13 апреля 2029 года Апофис пролетит мимо нашей планеты на расстоянии около 33 тысяч километров. Астероид такого размера пролетает так близко от Земли только раз в 1500 лет. И когда в 2036 году этот астероид снова приблизится к нашей планете, то есть вероятность, а именно 1 шанс из 5000, что Апофис столкнется с ней. Ученые предлагают использовать гравитационный тягач, способный по их расчетам постепенно отклонить Апофис от курса, который может привести его к столкновению с Землей. Своей гибелью динозавры предупреждают нас о том, что мы должны знать об изменениях на нашей планете и защищать ее от угроз из космоса. Мы несем ответственность за наше выживание на Земле.